Ты гуляла с Хесом? Тебе Хесус предлагал погулять? Нет. А в кино сходить? Нет. А, не знаю, домой прийти к тебе? Ко мне? Нет. А к нему? Ну, там только стримы, когда у нас были, там А без тоже. стримов? Нет. Ну ладно, хорошо. Не, ну только если по каким-то делам. Что за дела? Ну, это не важно. Дела, давай сходим в Starbucks. Блин, ебать, все бы такие дела, нахуй. Нет, я говорю про дела, и есть еще, когда мы вместе гуляли с тобой и с Нелей. А когда мы гуляли вчетвером? Что это за парное свидание было? Ни разу такого не помню. Летом еще было. Память у меня отличная, я же гений, я все помню. Пиздец, ты тупая. Нет, я просто слишком умная. У меня информации в голове слишком много, чтобы помнить, блядь, сколько дней в декабре. Да похуй в декабре. Только, кстати, 30 февраля куда пойдет? Есть время план на 30 февраля? Макс, такие смешные шутки, что 30 февраля нету, да, в этом году? Блять. Где вот просто, я не понимаю, с какой стороны они меня хреначат. Додик, стой, рыгай сколько хочешь, можно лайкнуть фотку. Не разрешили рыгнуть, я рыгну. Надеюсь, пожалуйста, только никуда это не вставлять. За это, я считаю, он в ноги мне вообще лечь должен был. 4000 лайков армии. Ребята, короче, давайте добьем 4000 лайков, но на ютубе, блядь, ой, блин. Милая, когда злишься. Юля, я тебя люблю. Юля, я тебя люблю. Дачу на тебя каждый день. Спасибо. Очень приятно. Я лучше твоего Дани, у меня писька. Я лучше твоего Гаджи? Дани, у меня писька больше. Это Катя какая-нибудь Голошева. Я вам отвечаю, просто зуб даю. Эй, пидоры на Т. Есть. Скажите, Аня. Заходите на мой стрим. Нахуя? Пошел нахуй. Кстати, Ты ёбнутая, кстати, мужики, у него 4000 онлайна. Так, на секундочку. а что, блядь, малолетний? Он подумал, что я пацан. Козёл. Скажи, что не пацан. Я вообще-то девочка. Да похуй мне. Козёл, вот козёл. Тем более, если ты девушка, блядь, нахуй ты так разговариваешь, дура тупая. Выключи его, я не хочу общаться с этим наглецом. Все, я выключаю. Все, вообще с ним дружить не хочу. Он со мной в команде еще, придурок. Убили. Гаджи, твоя жопа персик и... А я люблю фрукты. Что? Спасибо за донат. Очень странный комментарий, реально, мне кажется, меня просто стебут. И смотрят на мою реакцию. Такая тема, смотрите, пока меня тут никто не убивает. Гаджи, твой Даня лох, я Твой лучше. Даня лох, я лучше. Спасибо за донат. Короче, Я хочу полизать твой бекон. пошел в жопу, козел. Юля, покажи сиськи, я подрачу. Юля, покажи сиськи, я подрачу. Братан, 5000, братан. Давай, переводи 5000, я расстегну эту. А потом обратно застегну. Не покидай меня никогда, море. Я буду писать тебе письма за сотни ночных нарядов. Не видно, не слышно тебя, стойко. Ведь у вас у всех аллергия, и это я тупой, блядь. Это ты тупорылый, потому что, блядь, понятное дело, я не отрицаю, что, сука, бывают какие-то случаи. Блядь, почему люди такие дебилы? Почему нет вакцины от тупизны, блядь, человеческой? Из-за таких, как вы, блядь, этот коронавирус ебучий никогда и не исчезнет, потому что вы тупые, блядь. Потому что вам кто-то в бошку вбил, что вакцинация это опасно, блядь. Ну и сидите болейте, я чё, блядь, против, что ли? Ну реально, прям бесит нахуй. Звонок, у меня там звонок в Дискорде. Дискорд. Да Дискорд нам не быть. С игроками Дискорд, да, короче. Сейчас. Я понял. Короче, ребят, го сегодня в 8 форт. Что такое форт? Fortnite, собственно, как всегда. А почему там взрослые? Ну, потому что здесь просто... Это Дискорд.
Да, это Дискорд. Ха. какие-то вопросы? Ты хочешь заработать проблем? Что, мама? Да я послушаю, я не понимаю, почему взрослый мужской голос в какой-то детской Мам, игре. это не игра! Мама, это типа WhatsApp, но только здесь Discord. С кем ты разговариваешь? Ты понимаешь, с кем Сейчас, ты ребят. говоришь? Меня зовут Никита. Never going back. Yeah, I'm fucking jacked. Body till I'm black. Fucking on the